Здравствуйте. Здравствуйте. Вы откуда? Россия. Российская Федерация. Ростовская, Ростовская область. Ростовская а область. вы откуда? А я Карпатская область, районный центр Петонкевич. О, Блогер? Я даже не знаю, что это такое, блогер. Да ладно, все узнаете прекрасно. Откуда? Разве да, я... ладно, ладно, ладно. Разве что. Разве что. Свои... Разве свои года я могу стать блогером? І ще старше становиться. Ну а чому вважаєте здесь? А ну, не общається, значить о собиттях між Україною і Росією, о війні. Хто виноват, хто не винуват, значить. А чому на русском языке, а не на мові? Та да, може і на українську мову, головне, би ти розумієш. Ну, у вас язик який? Закон у нас Україн? у нас по вулиці, як ідеш, навіть російської мови не можна. Лиш заговорив два-три слова, нас посадили. А чому? Ну, а по чому не можна? Ну, закон, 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 що ти смієшся? боже мій. А як у как? Демократія, демократію, кримінал, кримінал. Ну, а за що кримінал, кримінал? І ще й кити два слова по-російськи сказав, посади. Ну, а, а как, он? куда люди смотрят, куда міліція смотрит? Та якраз вона дивиться, у нас за кожною людиною ходить і дивиться, чи ти говориш по-українській мові, чи на українській мові, чи ти на російському язику. А, Они только а, а, полиция сразу, только язык увидела, сразу сразу арештовала. Ну не, ну, и чего потом штраф выписывать, что ли? Ну, и те, кто садят. Ну за что это садить, это глупо? За еды. У нас вы можете и на мове разговаривать. Ну, даже и на это другу. же раз. Это же Россия, это же Россия. Ну же Россия. нет, я вот знаю, у нас на украинской мове разговаривают. Да много. что? Ты у нас такого нет. Да ладно, у вас на мове что нельзя разговаривать? Можно. На мове можно, на украинской мове тут и можешь. Да дай бог, ты по русски что скажешь? Все. Да это, это бред. Да, какой бред. Ну это на самом деле бред, ну как вы. Подбирайте русские слова, допустим, английские слова. Нет, у нас тут в У нас специально выпустили словник на 240 тысяч. И каждого романина на Украине заставляют. Да ладно, не рассказывайте. Это так ты на мои части очки. Не верю. Ты не, не веришь. А. Я вот ну, тоже, я у и то я могу, потому что я все в руках. В а не дай Бог, я пойду в публичную плоскость, все, придут за рыбу. Не може бути такого. Так, Подивиться не... на мене, ну що я ж тебе дурю чи що? Mm. Це началось від 24 лютого 2022 року. Mm. Ну. Вот... 54 годин ранку. А от вот, живете у ж на пенсії, да, получається, пенсіонер? Ні, я на пенсії, але я живу в селі. А в нас то ще теж так сказати, викликають до воєнкомату, не знаю, чи ти знаєш, чи ні. ТЦК, ще коли почали сповномасштабно, у нас кожному громадянину привозили в кожне село по каміону автоматів. Я взяв один, давали, ви ти пам'ятаєш, по новинах навіть Скабеєва розказували, що ці начальства, керівництво України, взагалі тупе почали автомати зброю видавати без всяких документів. А если, а если, допустим, ну поверю я вам, вам автомат, вы уже можете полиции сдать и за это деньги получить? Я что, дурак, че что, далее а я чем буду тебе сдавать? А вам не заплатят за это? Что, Нет! Нет! Вот, у нас я нашел, я что нашел, сам автомат, значит, нашел автомат какой-то. То, то ты должен прийти и сказать, у меня есть автомат за номером таким. Ну, но полицию не несешь. Ну, и а, не... а Что? А. А вам, допустим, в полицию, если вы отнесете автомат, вам должны у нас, вот, если вы, допустим, какую-то, да, допустим, винтовку нашли с еще тех годов, а? вы несете в полицию, вам еще за это платят. Гранату, допустим, еще. Боже, у годов. нас такого нема. Боже, ну, где, а а а а ничего, народ обикрал. Нам ничего, дабы Украины немає таких великих грошей, как вы. Ну, а нет, это давно, но у нас еще... Я не знаю, лет 20 назад Ты это было... у нас два как Украина пришла, ничего не платила. Да, ну ладно, какой, за это по-любому. -по И, во-первых, если, допустим, винтовка там в хорошем состоянии... То в газете, не... у нас у нас вот вся благодарность, когда в газете напишут. А у нас у нас напишут, вот у Знайшов зброю, но він тут прийшов, добросовісно здав поліцію, зброя була в маслі, розумієш? І тоді в газеті тебе широко. Часом бувають, журналісти приїжджають. Оце ж на да, на, на кіно зніму, значить, щоб подивилися на мене. Це ж у нас, Нам розумієш, в Україні не так гроші інтересні, як престиж, престиж, ми, ми так би грішми не інтересуємося. Я Союзом, союзам ще мы теме теме теми, теми тезами, нам, нам нам хлеба нам рабо, то есть нам хлеба, нам хлеба не хлеба надо не нам надо работу, работу давать давай. знаешь помнишь что нам хлеба не надо нам работу давать да, я помню О, это, чтобы... нет у нас у нас наоборот у вас видите у вас работящие да, а у нас тут я работаю на заводе я обычный такелажник кого такелажник а это что такое ну, детали я собираю, комплектую. А что с этих деталей комплектуется? Ну, допустим, вот я на металлургическом заводе работаю. Где? Определю. На заводе. На каком? Да, это немецкий завод, получается. Немецкий? Что, немцы есть у вас там тоже, да? У нас заводы итальянцы строят, немцы строят. Боже мой, строят. А какие, что выпускают на этих заводах? Ну, металлоконструкции, вот, допустим, дорожные отбойники делают. А? Это такое, вот это все. У нас итальянцы завод построили. Санкции санкциями, а денежки денежки. Денежка, да, да. Сейчас ну вот, это... я, я вот вам скажу, а? вот, вот это вот, как его, знаете, вот говорят, там санкции, Украина, Россия ничего не поставляет. Что? Это все чушь. До 23 -го года западной Украины к нам присылали, как мы их называем, настилы. Ну, такие решетчатые, квад... ну как, квадрат такой, допустим, он разных форм бывает, клеточками. И они поставляли западной Украины, прям шли. Бумажки, наклейка идет на этом, допустим, там номерация на стилов, какие они куда идут. Ага. Было написано, первая наклейка, Мадрин Украина, производство, Львовская область, там какой-то, не помню этот, сверху наклейка, Польша, под Польшей наклейка, Беларусь. Ага. Наклейка на Нач... наклейке, понял? Наклейка на наклейке, и привозили смело, бабки никто не отменял. Ну вот и вам, да. бы, вам бы, если бы у вас контракт был бы, допустим, на миллионы, миллионы гривен, или как, я не знаю, ага. вы, бы, вы бы отказались от денег? Вы? Да ладно, вы бы отказались. Я же говорю, мне как пенсионеры учат, нам, нам хлеба не надо, нам работу давать. Какие ну, это работа у вас, понимаете, заказы, вам денежка капает за это, вы бы не Нет, мы отказались, это? отказались сейчас в полном да, да, только карман бы ваш не отказался от этих денег. Чего? Карман бы ваш не отказался. Ну, от вот где у нас в Украине все карманы, кищаем, все пузачева. Ну да, да только, только с деньгами, наверное. Без денег. <клышко> ну так да, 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 давайте вот дальше. Я хотел, ваша думка про обставины между нет, Украиной и Россией. Нет. Кому надо, все приезжают, все, все торгуются, кому надо. А кому не надо, это вот, вот здесь пара злого как а, они тут нужно там политики, а так все приезжает все из Европы приезжает, из Германии а, приезжает, Тихорца все везут. Все, все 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 а что-то на, на Евроленда что-то каждая экономика так все упала, то страшно. Да ничего тут не упало. А ну, я, ничего, не я, я ничего, я ничего выступала как? На, на на Ленинградскому. Вот там экономическом саммите. Да, знаете, выступают политики постоянно. Как везли, так и везут. Все Только что отца через Турцию. Через Польшу, боже И через Польшу везут. У нас в Беларуси даже и бананы выращивают. А, из Беларуси бананы. Да я знаю, что в Беларуси бананы растут. Да, я знаю. Там много чего везут. И так же, как к вам и газ с Европы поступает. Кого? Вы знаете. Газ Європы поступает по трубам. У Росію. Нет, наоборот, с Росії к вам поступает газ. По трубам? Бо... А же? по якій? Через, Через Турцию. А по як... Через порцию в Україну. Ну, бо... Южный поток же есть. Южний. Бо... Не знаю. Ну, я не газовик. Ну, раз ви кажете, то ви знаєте. Я вижу, ви ж, ви знаючий чоловік, нет, ну Я ж говорю. Война войной, а бабки не хотят. Ой, не отменял. не скажи. там. Не знаю. Да. Бабки никто не отменял. Это же ваша женщина подошла, да? Да. Твоя или чужа? Просто пообщались они и все. Зато приеду там она. И никто не отменял. Деньги никто не отменяет. Никто, боже мой. Ну ви самі знаєте. Ага, знає, да. Слухай, ну у ти вас... мені то ладно, за деньги деньгами, розкажи, як ти, ти думаєш, як що проходить на, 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 на полі фронту? А я знаю. Не знаєш, так. Да. А ви знаєте, що там проходить на полі фронту? Да, я сам сижу в ворог, ти знаєш, оце часом у мене є оцей фамілія під ма. Маскву. Маск дав оце во. Старелінк, правильно, я сказав, так? Mm, yeah. І коли в нас облачно, облачно в горах, я живу, так не можна сказати, що на Говерлі, ну між Говерною і Піпіваном, знаєш, mm. і коли в нас і сонце, так сказати, в зеніті стоять без смак, то в нас mm. тоді працює старий лінк. Во. І я часом то я таке, та боже мій. Я вот могу честно сказать, к нам тоже Старлинки приходят. Я могу смело Старлин купить. Можно кейки кустое? Стоит. Ну, вот на наши вот эти пятый Старлинг мини. Мини, который ну, самый новый, да. ä, пятерка. 30 тысяч рублей. Ну, на ваши 15 тысяч гривен. Нет, я заказал вот два старлинка. У меня сейчас, если взять телефон, я вам покажу, что у меня заказ есть. Yes. Нет, я Нету, я верю, верю. Нет, что... я могу вам показать, если не верите. У нас, я тебе... даже... У нас я тебе... даже... нет, я их даже оплатил, я могу показать полностью, что они не, оплачены. Не, ну я верю, на твои ваши, я верю, я верю. То... Нет, я если хотите. Нет, не, не, хочу. Ну я знаю, что вы этого. Это. Что же? Что? Могу показать. Нет, домас, не что не, оплачено. Треба. не треба, то ты. Я залил все поделю, так все расстроишь, что все расстрою. Ну а что расстроить? Мало, же, зависть. Зависть. Ну а ми. какая зависть? Просто Про я... Последнее поколение деле... старых рынков, не последние старые рынки. Ну, рынок. я вам просто объясняю то, что всем насрать на все, что там творится на фронте. Все как продавали, так и продают. Продают, боже мой. Ну а как? Извините, вам, вы производите товар. Вам охота, свой товар продать? Нет, я, не... я да, кроме... Ну, ну, Мне приятно, когда американцы не... приехали... Дали оцих бойових гусей, маленьких, птенчиків, я їх собі годую, ранком, пшона дам, ну, зерна. Зерна пшена дали і чого? Американську, тільки американську, бо вони. О, ну, ладно, американську, українського. Та це ж американці привезли да малезники з яйця, вилупилися, ми підготувуємо пенсіонерів в селі до того, поки вони сі не попірять. А колись і папіри, я малесенький, приїжджають з воєнкомату і забирають їх. Ну це чим був воєнкомат? В армію, що усі з автоматами. Я чорт його знаю, що потім я вже почув, оте, у вас є оця журналістка, як є така, знаєте, я от по старолінку її видів, така от висока, така, значить, з чоловіком. Ну, чоловік колись фамілія така, значить знаменита, колись був той артист, що коті, котів тренував. Да хрену ну, знает, я У цирку показывал я еще в детстве. был. А, нет, Куклачев, что ли? Да не, Куклачев, вот это тоже, но а то, что ему попов, во, я задал. Да. А я откуда знаю? Я ну, таких не ну, знаю. да. А то не человек. Ну, а ну, я откуда знаю? Поп, какой то попов, хрену знает. А да, да, называется она вот эта, Ольга, Ольга. Что-то зунитаз. Не, не, не зунитаз, собачье ко Женська, о, з Побділ! во. Вона по центральному телевіддію розказувала, що коли у Белроді, знаєте, де Белрод находиться, ну, зеронити, mm -hmm. з України, самольотців злітав, злітав. Хорошо, набрав вже стартову скористь на взлітно посадочній полоці, коли пішов на підйом, відрив від землі, штурвал на себе, він потягнув, значить. І тоді залітає. У, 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 что тут не сталося, затрахкал в моторе, и он упал. Сухобеева сказала, что жестко приземлился. Я это чего по не важно. Ну, самоліти везде падають. Так, так, оце ж як падають, то падають, я знаю. Ну вон ви. Зараз він в Інді упав, відділі? Впав, так, я теж. Да. Ну, ну цей стрібіт, це су 34 чотири, ж не може бути. Він в ну, нього, правда, вуздухани такі по бокам, значить. Ну, значить, коли От приїхали це ж російські експерти, я почав слідкувати, чотири дні вони перевіряли територію рянточку і змастив, ну, як вовків заганяють, знаєте? Червоними пласками. ленту обгородили територію, шукали, шукали, а потім, якщо згодували, почали хотіли їсти. А подивилися гусь. Вже печі трошки підщепаний, почали варити, коли гусь. І коли зварили, почали їсти, і комусь між до зуби попався американський чіп. Гуся? Так. Да. Я от з КБєєва говорив, Сукабєва так отак -от чисто в ефірі. Я, правда, забув. Это, это, это как холодильники. А черт его знает, я же все в этом у не грамотный. В жизни все бывает. Зараз кажут, уже не треба. Вот это кажут, я как его, как его. Щепи, во. Кажут, что ты его себе не спитаешь, он все отвечает. Вот. То я откуда знал? Ну, мы, у нас же, видите, у нас компьютеров нету. Мы же этот, я же с вами через телефон разговариваю. У нас же... Да мы так... тоже, но ты же два старых лет, пятого поколения берешь, ты не дурей, ну, а но... так, минимум, но ты бреху, ну ты бреху, ну ты бреху. Подождите. Не, ну, Сейчас, а, секундочку, буквально не уходите. Я правоту свою докажу. Да, я верю, я верю, нет, что у тебя в интернете нет, не мастер да есть. Нет, это уже, нет, они мне... Ты принципово, ты принципово хочешь я доказать. Сейчас, я для ваших подписчиков пока... Ага. шановные жители ТикТока и Ютуба. Будь ласка, заходите в Ютуб канал, будь ласка, подпишитесь, поставьте лайк, донаты находятся в описании, я на электронные силы. А Петра Пожалуй, пишем. Ну, я смотрю, вы не переключаетесь сейчас. Я вот пятую поколение ставлю. Нет, стали... нет, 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 нет. Сейчас. Так. Я даже попробую. Что влезать. у вас? Сейчас, подождите, а, я да, а -а -а. изображение чуть потемнее да, сделаю. Да, да. Так ну, же вы же телефон маете, да? Два маете телефона, боже мой. Да. Вот, если видеть, так, сейчас ваши телезрители, блядь. А, плохо ну, я разумею, ну я ж вам нет, верю. Ну, нет, нет, да, да. нет, это уже дело принципа, молодой да, дело... человек. Все, я уже видел чек. Нет, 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 нет. Чек? Сейчас я настрою, подождите. А, сейчас настрою, тогда, вот, О, подлинг, я уже вижу, уже, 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 да, вижу Ринг стоит, да. Нет, ну нет. сейчас, подождите, Жду. Ага. сейчас ценовая политика да, его Ценовая будет. политика, я понял, да. Ну нет, зачем, я же хочу вам объяснить. Да я верю вам, не тоже не потребуется. Нет, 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 это не катит, это не катит, да. потому что... Я вам тоже покажу, у меня тоже есть, а, башьте, ножки вот. А, вид, ну вид, я ста... не знаю, что вы блогер. Э, ведь ну зачем? Блогеру ж нужно... Вы ж любите такую подвох. Давайте я даже шабе, просто введу, У нас в Албересе есть хороший такой Алиазон. Знаете, Старлинг. Ладно, мне из этого... Что... Давай дальше расскажи, что ты думаешь про уставины между Украиной и Россией? Да я откуда знаю. Ты же затекла все на старую ленту. Нет. Да, Треба маску позвонить. Давай, доказать, что... да, все, давай. Давай, ну и добрый, давай, питерский. Давай, ты же мне надо ее. Старый лин, да старый Раз.